Глава 14. Существует весьма неглупая пословица, которая применима к любому делу, в любое время, в любой стране. Звучит она так: нужно сначала обо всем договориться на берегу, а уж потом отправляться в плавание. Для пиратов она носила не образное, а прямое значение. Даже те пираты, которые впервые собираются на одном корабле под одним флагом, одной командой, прежде чем отдать швартовы, заключают между собой шассе-парти или иной договор или соглашение. В этом своеобразном документе четко оговариваются, как будут джентльмены удачи делить между собой добычу. Прежде чем приступить к прямому дележу, то есть поделить деньги между теми, кто их, собственно, добыл, вначале следует неукоснительная выплата первоочередных платежей. Отстегивается сумма примерно в 100-150 реалов плотнику, егерю, лекарю. На больших судах лекарю дополнительно выделяют 200-250 реалов на медикаменты. Далее следует самое святое – деньги на возмещение ущерба раненым. Здесь прейскурант таков: за потерю правой руки 600 реалов или 6 рабов, левой 500 реалов или 5 рабов. Правая нога весит 500 реалов или 5 рабов, левая 400 реалов или 4 раба. Потеря пальца 100 реалов или 1 раб. Во столько же оценивалась и потеря глаза. Парализованную руку клали на те же весы, что и потерянную руку. Огнестрельная рана на теле равнялась ценой потерянной левой руки или правой ноги. Вот такая арифметика, и не хотелось бы, чтобы нынешние эскулапы взяли ее себе на вооружение и каким-то немыслимым образом применили на своей практике. В наше время, время окончательной деградации человека, первые камни которого заложили в свое время в том числе и Драйден, и иные пираты, и средневековые дикари. Это очень даже возможно. Во всяком случае, сообщение о том, как нынешние слуги клятвы Гиппократа тайком продают на запчасти органы несчастных, удивляет своей циничностью, жестокостью и алчностью даже больше, чем невинные россказни о баловстве Драйдена и его коллег по нюханью одуванчиков. Вся перечисленная выше сумма изначально изымается из общего количества добычи. А уж потом начинается то, во время чего у каждого члена команды текут слюнки. Они начинают делить то, что находится на палубе или на поляне прямо перед ними, что так приятно греет и ласкает их взор. Лишь только капитан получает 2, иногда 4, 5 или больше долей, в зависимости от предварительной договоренности или личной заслуги капитана в добыче приза. Ведь зачастую именно он является автором авантюры, которая и приносит в итоге результат. Вспомним знаменитый поход людей Моргана на Панаму и их не менее знаменитую и сказочную по своему масштабу добычу. Идея такого дерзкого, доселе немыслимого похода принадлежала, конечно же, Моргану. Благодаря ему эта сказка стала былью. Остальное же все члены команды делят между собой поровну. Впрочем, не все. Если есть новички, те, кто вышел в плавание впервые, то они получают совсем небольшую сумму от законной доли каждого рядового пирата. Эта же участь ждет и юнг. Вот такой небольшой экскурс в бухгалтерию пиратов, который упомянут здесь совершенно не случайно. Ведь эту главу мы начинаем из рассказа о пиратах, оставшихся ждать на Фиесте возвращения своих друзей. Не просто возвращения, не рядового возвращения, которые случались не раз, когда часть команды высаживалась на берег, а потом возвращалась. На сей раз оставшиеся ожидали феерического прибытия своих товарищей. Возвращение далеко не с пустыми руками. Томимые ожиданием пираты то и дело поглядывали на берег. С предвкушением в душе, представляя момент, когда выйдут их друзья из-за зарослей, и на плече у каждого будет то бочонок, то сундук, то кувшин с золотишком и алмазами. Они, бедненькие,
так уже истосковались по скорейшему наступлению этого долгожданного момента, что дальше уже терпеть не могли. Ведь сей радостный миг они ожидали в первый же день своего пребывания на острове, но в захваченном после нападения на этих мерзавцев кувшине оказалась всего лишь записка с шифровкой. Каким горьким было тогда разочарование бедолаг. Хорошо, хоть шифровку удалось разгадать, но и там, на новом месте, в дупле дуба оказалось не сами сокровища, а очередная записка. Хорошо, хоть это оказалась не дежурная шифровка, которых могло оказаться еще несколько, а письмо с прямым указанием места, где находится клад. Ну и слава богу, хвала ему всесильному, что их мытарства закончились, и они теперь вскоре погреют свои ладошки приятным теплом золотишка. Вот уже и вечер близится, кладоискатели должны скоро вот-вот появиться. Билли Гейм, оставшийся в отсутствии капитана старшим на корабле, отдал приказ выслать к берегу лодки. Понятно, что их друзья вскоре вернутся, потому-то и не стоит тратить время. Пусть те сразу же подгрузят сокровища в лодке. Согласитесь, похоже на дележ шкуры неубитого медведя. Сколько раз твердили миру: не кричи гоп, пока не перепрыгнешь. А нет, люди с упорством, достойным лучшего применения, продолжают наступать на одни и те же грабли. И ничего тут не изменишь. Уж больно хочется каждому из нас побыстрее, пусть даже мысленно, приблизить желанный миг. Уверен, что абсолютно каждый из нас раз в жизни удовлетворенно потирал руки, предвкушая скорое радостное событие, которое в итоге не наступало. Поэтому, что ж удивляться истосковавшейся по звонкой монете пиратам. Но время шло, а путешественники все не возвращались. Чем больше закатное солнце пряталось за верхушки деревьев, тем больше нарастала тревога в душах ожидавших. Когда над островом опустилась ночь, Билли и его друзья окончательно поняли – что-то здесь не так. Правда, они успокаивали себя мыслью, что сокровищ оказалось настолько много, что те до вечера были заняты этим добром, а когда спохватились, что пора возвращаться, было уже поздно. А отправляться в путь по темноте не было никакой необходимости. В первую ночь им нужно было опередить неприятеля, вот они и совершили ночную вылазку. Сейчас же, кроме них, никого больше нет на острове. Они полные хозяева положения, теперь уж точно спешить некуда. Поэтому задержка друзей, с каждой новой минутой таких умозаключений, все меньше стала казаться ожидающим пиратам трагической и необычной. Вскоре они окончательно успокоили себя и с легкой душой и чистой совестью отошли ко сну. Засыпая, каждый из них не сомневался, что уж завтра-то их друзей непременно возвратятся. Возможно даже, что многим из них в эту ночь снились сладкие сны со сценами дележа добычи, отчего они сладко мурлыкали во сне. Еще бы, ведь там, по ту сторону сна, происходили события, от которых грех было не мурлыкать удовлетворенно. Возвратившиеся пираты все больше и больше сваливали в общую кучу принесенное золотишко, а потом из этой массы все больше и больше каждому из кладоискателей вручали в руки их долю. Золота становилось так много, что оно уже не помещалось в руках. Приходилось то и дело нагибаться за очередной упавшей золотой побрякушкой, а тот, кто делил добычу, подносил тебе новые и новые порции золота. Весь следующий день оставшиеся на судне пираты провели словно на раскаленной сковородке. Одни утверждали, что не помешало бы отправиться на поиски невернувшихся друзей, вторые пытались разубедить первых, уверяя, что те этим только хуже сделают. Припоздавшие друзья непременно вернутся, и может получиться так, что две группы, те, кого ищет, и те, кто ищет, в дороге могут разминуться, и тогда они поменяются местами. Первым придется искать вторых. Черту под спорами подвел Билли Гейм. «Думаю, сегодня к вечеру они уж точно вернутся. Не будем усложнять дело, подождем до вечера. Если сегодня не вернутся, в чем я глубоко сомневаюсь, тогда, естественно, отправимся на поиски. Но, надеюсь, до этого не дойдет». Когда наступил вечер, а за ним и ночь, но никто так и не вернулся с острова, на Фиесте уже не сомневались, что-то случилось. Никто еще не думал, что случилось нечто трагическое и непоправимое. Все еще надеялись, что все уладится, друзья рано или поздно вернутся, и вскоре они все вместе приступят к дележу общей добычи. Но в то же время каждый понимал, что теперь они не должны сидеть сложа руки.
Нужно непременно отправляться на поиски своих товарищей. Ведь задержкой тех может быть не только азарт при поисках клада, но и какая-то беда, в которую могли попасть кладоискатели. На следующее утро, когда вокруг только-только зарождался рассвет, от Фиесты отчалили лодки и устремились к берегу. На судне почти не осталось пиратов. Всем надоело сидение на одном месте, все рвались в бой, все желали идти на помощь своим друзьям. Все мысленно стремились лично увидеть найденное золото. Гейму с трудом удалось уговорить нескольких матросов, чтобы те таки остались на судне и присмотрели за ним. Да, размять ноги засидевшимся пиратам действительно удалось. За день они немало прошли, зарядка действительно была хорошей. Не было только одного – результатов поисков. Первый отряд кладоискателей, отправившийся 2 дня назад к желанной цели, словно в воду канул. Поисковики не просто прочесывали остров. Они кричали, звали своих друзей, изредка стреляли в воздух, но в ответ тишина. Вернее, тишины как таковой, конечно, не было. То и дело слышались крики птиц, шум моря и так далее. Но за весь день так и не послышалось главного. «Да здесь мы, чего вы орете, отрываете нас от дела? Тут столько золота, что мы еще бы пару дней не возвращались, а подсчитывали бы наши будущие барыши». Так ничего и не добившись, отряд вечером вернулся к берегу. На песке их ждали оставленные с утра лодки. Погрузившись в них, пираты, взмахнув веслами, устремились к стоящему на якоре судну. Все молчали. Настроение у всех было удрученное. Да, сейчас они утолят голод, хорошенько отоспятся после изнурительного дня. Но дальше-то что? Друзей нет, клада нет. Самое ужасное заключалось в том, что они не знали, где тех искать. Да, когда разгадали шифровку, а затем и достали письмо из дупла дуба, стало ясно, где находится сокровище. Но в эйфории всеобщего ликования никто из тех, кто оставался на судне, не вникал в вопрос, где же окончательная точка финиша. Тот, кто разгадал шифровку, и те, кому посчастливилось заглянуть в письмо, найденное в дупле, отправились на поиски клада. Среди тех, кто оставался на судне, не нашлось ни единого, кто проявил бы особое любопытство и навел справки о месте захоронения клада. Все благополучно смирились с тем, что им придется остаться на корабле и ждать, пока их друзья не доставят уже готовенькое золотое блюдо к праздничному столу в кают-компанию Фиесты. Вот в итоге и получилось так, что среди поисковой группы не нашлось ни единого человека, кто мог бы точно знать, где и как искать пропавшую экспедицию. А вот и борт Фиесты. Сейчас они поднимутся на судно, покушают, отдохнут, а уж утром и решат, как быть. Неглупый человек придумал пословицу «утро вечера мудренее». Утром на свежую голову и мысли приходят более свежие. Так думал Билли Гейм и его друзья, поднимаясь на палубу.